Дорогие друзья, здравствуйте на телеканале Евразия в передаче «Встреча у камина». Много интересных людей мы с вами повидали, но для меня, как руководителя проекта «Играй гармонь» Уральского, он идет в Орске уже 7 лет, есть особенный человек, которого я называю первым гармонистом Оренбуржья. Это наш Николай Фролов. Он перед Спасибо. вами. Здравствуйте, Николай. Здравствуйте, здравствуйте, уважаемые телезрители. Телезрители, да. И родом ты откуда вы, Николай? Родом я сам с Башкирии вообще. Башкирия, Да. да? А жизнь сложилась где? В каком городе? Ну, сложилось в Оренбургской области, я переехал в село Куруил. Куруил. Да. Кувандыкского, получается, округа, да? Кувандыкского, да, округа сейчас, сказать, Оренбургской области. Просто я работал в Башкирии, и такой случай был, что приехали артисты с института искусств, и у меня был баян. И сказали, а пусть сыграет на баяне. Я сыграл, они сказали, продай последние штаны, езжай учиться. И вот они мне как отрезали. Я уехал в Оренбургскую область и поступил на курсы баянистов, которые я закончил с отличием в 80-м году. Николай, и проработали ведь вы с 39 лет директором, да? Да, директором СДК проработал. Да, СДК – это сельский, Дом культуры. сельского дома культуры. 39 лет. Николай Фролов – директор сельского дома культуры. Вот понимаете, сколько вложено, сколько создано, сколько отпето, припето. И, конечно, когда я стала разыскивать гармонистов в нашем Оренбуржье, то все мне называли Николая Фролова. Послушаем, что он нам сейчас сыграет. Ну, давайте кадрильку сыграем. Николай, вы же, наверное, и являетесь одним из организаторов ансамбля «Кувандыкская гармонь» гармонистов. Ну, организаторам не сказать. А кем? Участником? Ну да, идеи-то я как бы подал. Да. Идею подали. Да. И сколько вас гармонистов в коллективе в этом? На фестиваль которого мы ездим с вами, дорогие арчане, каждый год в Долину Счастья на горнолыжную базу. Ну, 5 гармонистов у нас там. 5 основных гармонистов, Основные, да? Ну, я хочу сказать, что эти гармонисты действительно уникальны. Их неоднократно снимали Заволокины. И они побывали в гостях у Сибирской гармонии. И на телеканале «Играй гармонь» на российском выступали успешно. Именно они, кувандыкские гармонисты, подарили нам Сергея Хадыкина, Артема Власова, ту молодежь, которая стала для нас золотой молодежью Оренбуржья и знакомит нас со своим необыкновенным народным творчеством и искусством. Вот, Николай, а сколько лет коллективу Кувандыкской гармонии? Вот 10 лет. В октябре мы будем справлять. 10 лет вам будет, да? Да, И я помню тот момент, когда эти уникальные гармонисты приехали во дворец железнодорожников в Челябинск. Они не только играли на всех инструментах, они потом достали оренбургские паутинки. И причем встали мужчины, которые их связали. Да. Зал весь аплодировал, и все бросились покупать у них эти паутинки, потому что даже мужчины в Оренбурге, мужчины, да? Да. Умеют вязать оренбургские паутинки, представляете? А наши гармонисты уехали с таким лозунгом: мы Челябе дали втык.
будут помнить Кувандык. Помните? Да. Будут помнить Кувандык. Ну, давайте в память об этом событии, когда вы покорили столицу Южного Урала, сыграйте нам еще что-нибудь. Давайте сибирскую подгорную. Браво, Николай. Ну, люблю тебя до безумия. Да жалко замужем, а? Вот жалко. Вот. Хотя мне говорят, фу, Татьяна, что тебе? У тебя в каждой деревне по гармонисту. А сейчас к нам не может не присоединиться еще один человек, твой земляк. Это кувандыкчанка, наша дорогая Наталья Морозова, потому что именно с ней вы исполняете известные частушки «Тю-рю-рю». Частушки «Тю-рю-рю» с Николаем Фроловым. Тю-рю-рю, куда ходила? Тю-рю-рю, на рыночек. Тю-рю-рю, чего купила? Тю-рю-рю, ботиночек. Ёлки-палки, лес густой, кошелек опять пустой. Эхо! Меня сваты-сватали, да под лавку прятали, а я под лавочкой сижу, да сватом кутиши кажу. Коченёв, он кто мочёв, потом воронишь, меня ты не догонишь. Эхо! У кого 1 миллион? У меня их 7. Есть грузин, есть украинец, есть и чукчи с севера. Мама, мама, вот тебе наука. Не пускала бы гулять, не нянчила бы внука. В огороде буряки, сажала помидорики. Хороши, но ненадежны, нынче ухажерики. Петухи поют, проснулись женихи, бегут, согнулись. Эхо! Воробели хорошо, переменно пища. Утром чай, в обед чаек, вечером чаища. Шампунь мыло, чтоб тебе пусто было. Зачем ходил, зачем любил, зачем подарочки носил? Из-за тебя мой крокодил, ко мне никто не подходил. Коченёв, он кто мочёв, сухубату воронишь, меня ты не догонишь. Сухум батун воронишь, меня ты не догонишь. Спасибо большое, Наталья. Приглашаем тебя к нам на передачу с твоими песнями. И будем ждать. Всего доброго. До свидания. Как я уже вам сказала, дорогие телезрители, 7 лет
как мы делаем в Восточном Оренбурге замечательный всероссийский проект «Играй гармонь». Только у нас он называется «Играй гармонь уральская». И я хочу вам сказать, что не я автор этого проекта. Начали его Заволокины, Геннадий и Александр в Сибири, а подхватили его наши гармонисты, и в их числе Николай Фролов. Он первый в нашем крае организовал этот замечательный всенародный фестиваль. Он по-разному называется. И уральская гармонь, и играй гармонь уральская, и кувандыкская гармонь, но тем не менее он собирает огромное количество людей. И каждый год в прекрасной долине, замечательной Оренбургской Швейцарии, Кувандыке, мы смотрим этот фестиваль и являемся его самыми активными участниками. Я еще раз хочу поблагодарить от вашего имени Николая Фролова за то, что они такой большой пласт народной культуры сумели поднять. А мы его только поддержали. И вы поддержали. Вам большое спасибо за то, что присоединились к этому народному проекту. А сейчас попросим Николая Фролова исполнить еще одно произведение, на ваше усмотрение. Да. Я, наверное, сыграю. Папа у меня гитарист замечательный был, семиструнник. И он всегда говорил: сынок, сыграй мне сербияночку. Вот так. Сербиянку, то есть не цыганка и как бы вот непонятно. И не молдаванка, да? Да. Спасибо большое, дорогой Николай. Вот любимой моей частушки не спел. Вот Деревянкин все ее пел. Мы с миленком, как шальные, целовались в кустах. Даже челюсти вставные перепутались во ртах. Ну, давай теперь на пасашок что-нибудь грянем. Спасибо большое. Давай, Николай, пожелай что-нибудь. Хотелось пожелать бы, конечно, здоровья в первую очередь. Кто в культуре работает, творчество побольше, наверное. И пусть жизнь будет как песня. Правильно. Жизнь как песня. Без всяких. А своим девчонкам там, в Кувандыке-то, которые у тебя в Доме культуры, хоры твои, ансамбли, плясуны, певцы. Ну-ка для них что-нибудь скажи. Я вас люблю, девчата. Я всегда с вами. Вот так. Я вас люблю и всегда с вами. Поэтому мы прощаемся. Самые лучшие. Самые лучшие меня. Мы с вами-то прощаемся, а с Николаем Фроловым прощаться не будем. Хадыкина переманили из Кувандыка, Артема Власова переманили. Глядишь, и Николай к нам подъедет. Всего доброго. До свидания. До свидания.